Друзья мои, всем привет! Очень рада видеть вас сегодня на своем канале. С вами врач-акушер-гинеколог Ольга Придухина. Сегодняшнее видео хочу посвятить такой теме. Совсем недавно ко мне обратилась женщина за консультацией с жалобами, что Ольга Викторовна, прыгаю, бегаю, смеюсь, чихаю и все время в этих процессах сикаю. Что же с этим делать? Наверное, я чем-то серьезным болею, наверное, приближается завершение моей жизни, конец. Помогите, что же со мной такое? Поэтому, друзья мои, давайте сегодня разбираться. Тема действительно важная, так как беспокоит большое количество женщин, что в основном подтекание мочи как раз-таки начинается при каких-то резких движениях, при смехе, при чихании, когда задействована диафрагма, когда задействована брюшная стенка, да, мышцы, и вот эти процессы активно проходят. Поэтому страшно ли это? Сегодня мы об этом поговорим, а главное, что же с этим делать. Поэтому, друзья мои, если вы еще не подписаны на мой канал, я вас приглашаю подписываться, делитесь вашим мнением в комментариях и задавайте волнующие вас вопросы. Мы обязательно их в следующих видео будем разбирать. Вопрос частый, много приходит комментариев, много приходит запросов по этому поводу. Действительно, с возрастом у женщины есть, у многих женщин такая проблема, что беспокоит подтекание мочи. У кого-то это более выражено, у кого-то это менее выражено. Тем не менее, действительно, женщину это беспокоит. Ну что вот я смеюсь, и моча подтекает. Мне же это мешает жить. Ну, то есть прямо реально мешает. Что я теперь в течение, вот я еще там проживу 40 лет, и что у меня 40 лет подтекать будет, да? То есть действительно нарушается вообще качество жизни, безусловно. Это свидетельствует о том, что просто ослабли мышцы тазового дна. Мы с вами уже тоже эту тему немножечко касались, и мышцы тазового дна ослабли, и поэтому возникает вот то самое опущение органов, особенно если у вас была беременность, причем не одна, были роды, да, возможно, роды осложненные, да, то есть были наложены какие-то швы, делались какие-то разрезы. Это все могло способствовать в дальнейшем как раз данной проблеме. Но наиболее частая проблема также у женщин, у которых были роды, есть еще лишний вес, и женщины никогда не обращались к тренировке мышц тазового дна. То есть вот смотрите, у нас ведь везде есть мышцы, и регулярно мы каждую мышцу тренируем. Хотим мы этого, не хотим. Тем не менее, мы тренируем каждую практически мышцу. Да? Соответственно, как мы ее тренируем? То есть руки, да, там мы что-то делаем, вот мы тренируем мышцы на руках, соответственно. То же самое ходим, тренируем мышцы на ногах. Соответственно, мышцы тазового дна вообще никак не тренируем. Это мышцы. Соответственно, если они не тренируются, то что с ними происходит? Происходит такая полная потеря тонуса, практически атония. И из-за того, что физические нагрузки, часто лишний вес, происходит вот это вот опущение органов малого таза, и поэтому возникает данная проблема. Причем учитывая, что у женщин достаточно короткий мочеиспускательный канал, и поэтому их чаще беспокоят вот эти вот все подтекания, беспокоят, соответственно, циститы, различные мочевые инфекции и так далее. То есть проблема действительно есть. Что же с этим делать? На сегодняшний день у нас с вами есть целый спектр. Самое главное – это не допустить этой ситуации. То есть нужно, как только у вас были роды, как только вы родили,
Вообще, если вы чувствуете, что что-то в вашем организме меняется, вы же ходите, многие из вас, в тренажерный зал, вы же занимаетесь спортом, вы же плаваете, да, занимаетесь, может, танцами. А почему вы эти мышцы не тренируете? То есть обычная гимнастика, которая занимает практически 5 минут в день, 5 минут, может в дальнейшем вас защитить от вот таких очень серьезных осложнений, которые реально мешают вашему образу жизни. Да? Соответственно, гимнастика Кегеля, все про нее прекрасно знают. Кто-то делает раз в месяц и думает, что я же делаю, у меня этой проблемы не будет. Но еще раз напомню, 5-7 минут каждый день. Желательно даже 2 раза в день, утром и вечером. То есть гимнастика абсолютно простая, да. Соответственно, старайтесь как можно лучше все мышцы сократить. У меня на канале есть целое видео, посвященное данной гимнастике, да, даже не одно, и гимнастика Кегеля, и гимнастика для женского здоровья. То есть ваша задача научиться с данными мышцами работать, научиться ими управлять. Всего лишь один раз, когда будете в туалете, попробуйте, когда мочитесь, резко прекратить струю мочи. То есть вот такое резкое сжимание всего тазового дна. И то есть запомните это чувство. Безусловно, это не нужно делать, да, каждый раз там струю мочи перекрывать. Но вот это вот движение, да, вот этот вот мышечный тонус вы должны запомнить. И его постоянно утром, вечером повторять. То есть как можете, сколько можете, стянули все мышцы, да, стянули, подержали, расслабили. Опять стянули еще подольше, подержали, расслабили. То есть элементарная гимнастика, которая защитит вас от таких осложнений. И когда эти осложнения начинаются, тоже ее обязательно надо делать. Плюс ко всему существуют вагинальные шарики. Смысл, друзья мои, тот же самый. Просто вы этот шарик будете удерживать. Кому-то так легче. Пожалуйста, в интимных магазинах покупайте шарики и выполняйте данную гимнастику. Также, друзья мои, если проблема действительно серьезная, тогда надо уже обращаться за помощью к гинекологам, и кто оперирует данную проблему, да, или там будет подкалывать, либо оперировать, но с этой проблемой, безусловно, жить вот так и мучиться крайне не рекомендуется. Поэтому еще раз всем хочу напомнить про гимнастику, которую необходимо регулярно выполнять для того, чтобы всегда себя прекрасно чувствовать. Друзья мои, если у вас остались вопросы, обязательно напишите их в комментариях. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, и очень скоро мы с вами встретимся в следующих видео. Я вам желаю всего самого лучшего, огромного здоровья, чтобы данные проблемы вас никогда не беспокоили. И до новых встреч. Пока-пока.